на уровне государства разработана уже и одобрена распоряжением Кабмина Украины от 22 августа 2011 года за номером 1004 Концепция загальной державной программы развития и реконструкции централизованных систем водоснабжения населенных пунктов на 2012-2020 годы. Одно то, что Анализируя причины возникновения проблем с подачей по водоснабжению, значит, говорится о том, что основная причина существующих, основная причина проблем в том, что за период с 60 по 80-й год построились водоснабжения Отводные канализационные системы. То есть на самом деле это был, в общем-то, уже немалый срок, а по, по, по срокам от 30 до 55 лет дается только на то, чтобы эти системы действовали. Эти цифры показывают, что 35% канализационных систем на сегодняшний день пребывают в аварийном состоянии, а 49% насосных станций требуют реконструкции. Я не думаю, что очень сильно в Чернигове, на Черниговщине цифры будут отличаться от всеукраинских. Тем не менее, программа, именно программа загальнодержавна до сих пор не принята. Я не увидела, не нашла, может быть, меня сейчас кто-то исправит, вы что-нибудь слышали. Да? Уже... Или такая не, программа, водно, На самом деле... я да, да? 20. уже... да, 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 Уже утверждена? Звичайно, я знаю, вступила что. Вступила в да, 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 года, да, да, надо будет изучать. Ну, в общем-то, э, то, что касается города Чернигова, э, программа по липшению экологичного стану Чернигова на 2011 2015 роки, вот это у нас разработано. И согласно этой программе э, предусматривается попереджение и ликвидация надходжения забруднюючих речевым в атмосферном повітрях местах. поліпшення санітарного стану, водоохоронних зон у місті з метою запобігання забрудненню водних об'єктів міста, поліпшення екологічного стану річки стрижень в межах міста, покращення очищення території міста від сміття та вирішення проблем поводження з відходами. Тобто програмно це все прийнято. Я Не могу ничего говорить о том, какие конкретные шаги сделаны по этому поводу. А вот то, на что мы обратили и хотим обратить внимание всех, это на то, что... Это, в общем-то, мы даже обрадовались, когда узнали, что в Чернигове принят уже решение горсовета Проект еще до установления меж в прибрежной захисной смуги вдовь речки Стрижень в административных межах места Чернигова, который был сделан по заказу Черниговской областной организации Украинского э, товариства охраны природы. Э, к сожалению, директор этой общественной организации или руководитель, он почему-то сегодня не явился. А может быть и знает почему, потому что когда я внимательно стала рассматривать этот проект, э, в общем-то мы себе отснимали э, документы, согласно которым э, утверждался этот проект. И что же я обнаружила? Э, вот перед вами карта. Э, вот на, это только территория Еловщины. Ну, в да, части этого это проекта. да, в части Еловщины, которая утверждена в общем-то, всеми экологическими службами, которые не, должны были утверждать такой объект и такой проект. Но э, в документах, к которым, собственно, приложена эта карта, есть э, оценка результатов державной экспертизы, в которой написано проект землеустрой у счет установленного мышца в прибережной захисной смуги вздовж речки стрижен. В адміністративних межах міста Чернігова не в повній мірі відповідає вимогам чинного земельного законодавства України, встановленим нормам і правилам повертається на доопрацювання. І подпись була зроблена скажу, дату, 28 января 2011 годом. И что самое интересное, больше документов нет на утверждение, я имею в виду документов экспертизы. Подписи, печать, все есть. И есть маленькая приписка, на которой написано за уважение, выправлене, за подписью не начальника отдела державной экспертизы, а специалиста, ламищенка. Я не знаю. Вот э, вы у нас э, что-то знаете вот этих людей, или может быть этот Лымищенко уже далеко не, не просто Лымищенко, может он уже руководитель, я этого не знаю, или может в этот момент. Значит, дата 18 января 2012 года. Ни печати, ни тем более подписи руководителя, инспекции нету. Однако, похоже, что именно вот эта приписочка на печати, на той, которая, в общем-то, заверяла возврат проекта на доработку, появилось решение горсовета. Согласно решению горсовета, затвердит и проект землю устрою. И почему мы, в общем-то, выступаем сейчас с претензией по этому проекту? Потому что мы обратили внимание, что на карте даже те места, Которые не были застроены. То есть объяснение вроде идет, что ну вот, к сожалению, уже постройки, они старые, и людей же не выселишь, и в общем-то очень близко находятся они к реке. Но тем не менее, есть места, в которые, где нет не было, по крайней мере, никаких построек, но они здесь уже учитывали, что постройки будут. То есть это проект, мы понимаем, что он был сделан. По заказу тех застройщиков, которые сегодня застраивают берег Стрижня в районе Белого моста, вот там возле детской спортивной школы и по другую сторону, там, где не то, что 25 метров, а в общем-то не соблюдены, ну, в общем, даже меньше 25 метров до постройки. И мало того, в законе четко прописано, что если уклон берега по отношению к поверхности воды более 3 градусов, то санитарная азо... защитная полоса удваивается, то есть не 25 метров, а 50 должно быть. Ну, в общем-то, на все это закрыты глаза. И действия дальнейшие согласно уже проекту, то есть проект, согласно которому сейчас ведутся застройки. Ссылается на тот проект, который, в общем-то, был сделан с огромнейшими нарушениями, даже, я не побоюсь этого сказать, это, скорее всего, подлог. Должностной подлог, должностными лицами, которые не таким образом должны были выдавать заключение на заключение экспертизы, разрешающие использование этого проекта в работе и для подачи, на, городской, на городской совет, который был утвержден. Значит, в связи с этим у нас будут... В общем-то, вот это нарушение, скажем так, мы учли в своем предложении, которое я сейчас буду озвучивать. Но кроме того, я еще хочу проговорить о тех нормах строительных, новых ДБН, о которых проговорил Владимир Юрьевич, в пункте 1.16, в которых написано, змина режиму рівні в грунтовых вод на территориях, что находятся в зонах вплыву захисных споруд, не повинна приводить до несприятливых наслідків на суміжных территориях, в том числе заболочення территорий это у нас Александровка, зменшення рекреационного потенциалу территории, и активизация небезопасных логичных процессов. Там еще в этот перечень входит много других изменений. Сейчас мы конкретно касаемся того, что произошло у нас от, того, от построек дамб не только на ручье, но и дамбы, основной которая, в общем-то, соединяет район Рокосовского с районом Котов. Значит, основ сейчас я хотела бы предложить выход из тех нарушений, которые, в общем-то, созданы. Первое – это проект, в котором определены прибрежные защитные полосы речки Стрижень, утвержденным решением 19-й сессии 6 -го созыва, созыва городского совета 30 марта 2012 года, признать недоработанным, а значит, неправомерным. И мы предлагаем, в общем-то, мы и будем это делать, мы обратимся с запросом, природа охранную прокуратуру правомочен ли в общем-то этот проект След, из, следуя из методических рекомендаций по разработке схем оптимизации работы систем централизованного водопостачания то водоведения в них есть пункт в котором указан один из фактов увеличения надежности предоставления услуг по водоснабжению это сбильшение, ухопления населения послугами централизованного канализования. Мы предлагаем частные дома, расположенные вдоль реки Стрижен, канализировать услугами центральной канализации, дабы э, все, что на сегодняшний день э, самодельными, назовем так, их выводится в речку Стрижень, чтобы все это приостановить, так как по сути, э, наши власти спровоцировали жителей этого района э, построив дамбу остаться без, э, в общем-то, туалетов, что ли, потому что если на глубине 50 сантиметров у них уже вода стоит и в погребах, и понятно, что никаких туалетов они не стали. Я имею в виду выгребных ям. Кроме того, предлагаем увеличить налоги на землю под жилыми застройками, попадающими в 50-метровую зону вдоль рек. Во-первых, таким способом мы позволим тем, кто живет в зоне регионально-ландшафтного парка будущего, в общем-то получить какую-то льготу. И они в общем-то сами согласятся войти в состав регионального ландшафтного парка и поддерживать порядок. Ну а во-вторых, те, кто строит на сегодняшний день согласно вот таким вот липовым проектам строит дома вблизи реки, при том не соблюдая общегосударственные нормы, те должны понимать, что за что они платят. Налоги. А также предлагаем ввести такие экономические рычаги воздействия на предприятиях, которые иногда в ливневку сбрасывают отходы производства, чтобы, чтобы использование локальных очистных сооружений было более выгодным для них. Вот такие у нас предложения. У меня все. Спасибо. Спасибо Дома. вам большое.